весільними очами. Хочеться нам бити і танцювати яркими, красивими цвітами. Мам і бабушок все будемо поздравляти. Обойди весь мир вокруг, только знай заранее, не найдешь теплее рук и нежнее маминых. Не найдешь на свете глаз ласковее и строже. Мама каждому из нас всех людей дороже. 100 путей, дорог вокруг, обойди по свету. Мама самый лучший друг, лучше мамы нету. Нету бабушки чудес, и хорошо с тобой быть вместе, и смеяться, и играть, и сказку почитать. Может, ты сама из сказки даешь мир, тепло и ласку. Будь всегда-всегда веселый, и счастливый, и здоровый. Как здорово, когда вокруг друзья. Но самый лучший в мире друг, мамочка моя. Я к ней зимой и летом спешу с любым секретом. Всегда своим советом поможет мне она. Милая, любимая, самая красивая, добрая самая, мамочка моя. Слушай нашу песенку, мамочка. Будь всегда здоровая, будь всегда счастливая. Наступает мамин праздник, наступает женский день. Знаю, мама очень любит розы, маки и сирень. Только в марте нет сирени, розы, маки не достать. А ведь можно на листочке все цветы нарисовать. Приколю картинку эту, я над маминым столом. Утром маму дорогую обниму и расцелую. И поздравлю женским днем. 8 марта, праздник мам, тук-тук стучится в двери к нам. Он только в тот приходит дом, где помогают маме. Мы подле мамы подметем, на стол накроем сами. Мы сварим для нее обед, мы с ней споем, станцуем. Мы красками ее портрет в подарок нарисуем. Вот это да, их не узнать, вдруг мама скажет людям. А мы всегда, всегда такими будем. Мама спит, она устала, ну и я шуметь не стала. Я волчка не завожу, а уселась и сижу. Не шумят мои игрушки, тихо в комнате пустой. А по маминой подушке луч крадется золотой. И сказала я лучу, я тоже двигаться хочу. Но мама спит, и я молчу. Я бы многого хотела. Слух читать и мяч катать. Я бы песенку пропела, я б могла похохотать. Да мало я чего хочу, но мама спит, и я молчу. Луч прокрался по стене, а потом скользнул ко мне. Ничего шепнул, будто посидим и в тишине. Кто нежнее в целом мире смотрит на меня? Я отвечу, ну, конечно, мамочка моя. Пусть погожий день весенний превратится в день везений, день подарка, день цветов, самых добрых нежных слов, чисто вымытых тарелок и других таких проделок. С Международным женским днем! Спешим мы вас поздравить. Ах да, забыли поцелуй воздушно вам отправить. Для вас сегодня все улыбки и солнце нежно вам теплом. Звенит капель, играя скрипки, зиме завистливой назло.